Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Сегодня у меня новый хобби-влог. Также его начинаю вечером. Немножко перед сном решила пораскрашивать. Достала свой икеевский столик. Он, конечно, достаточно удобный, потому что, я показывала, он тут вот мягкий. Это еще старая модель, но, как мне кажется, очень удобно. Тут вот и стакан можно поставить, но мне как бы сейчас не надо. Подсветка. Я же еще закрепляю вот. Но мне, в принципе, опять же, подсветка не сильно нужна, так как здесь лампочка есть. Но все-таки у меня еще и сзади тут стоит лампа, если что. В общем, продолжу сейчас раскрашивать. Это как бы у меня вне плана, но, конечно, все равно хотелось бы дораскрашивать до конца месяца. Посмотрим, как будет. В этой раскраске основное я пораскрашивала. Завтра буду делать фон. Просто в кровати не совсем удобно раскрашивать, поэтому и косяки исправлю, и фон сделаю. И потом продолжила раскрашивать тут. Здесь, возможно... вот тут я сделала фон карандашами, а дальше, не знаю, посмотрю, может быть, чем-то другим. Пока не знаю. Уже утро. Я успела снять несколько разноплановых видео и влог про подготовку к Новому году, и лайф-влог продолжила снимать, косметические пустышки, канцелярские пустышки отсняла. И в общем, вчера вот я продолжила раскрашивать вот эту иллюстрацию, и мне осталось только снежинки. Тут вот одну я белым обвела, и думаю, что, наверное, продолжу обводить именно белым. А снеговика, как видите, я обвела тоже пастельной ручкой Краун, но голубой. Вот. И мне очень понравилось. Я считаю, что прям для новогодних иллюстраций это отлично. Я думаю, что если я вот здесь вот буду обводить, это не очень будет видно, поэтому я взяла именно белую ручку. Возможно, я еще возьму такое светлое золото. Извините, у нас кто-то ремонт делает. Вот, светлое золото возьму. Посмотрим, как-то так. В общем, доделаю. Уже результат, конечно, в конце месяца. Но вот я решила с вами поделиться, что вот, да, голубая ручка пришлась прям вот самое то. Сегодня я планирую вот здесь вот, как я уже вчера показывала вечером, сделать фон. Так, здесь надо тоже сделать фон в основном, рамочку и фон. Это вот из доделок. И я взяла удивительное животное. Сейчас, наверное, что-то пораскрашиваю на камеру. Тут у меня все, по сути, по порядку. Можем так перелистать, подвести, так сказать, итоги. Появилась она у меня 17 марта, ко дню рождения. И, значит... видимо, я и начала ее 17 марта. Вот, давайте посмотрим, сколько успела раскрасить. Так вот, по порядку раскрашивала. Здесь проложила, потому что гелевые ручки. Потом вот разворот сделала. Но у меня было еще что-то раскрашено не по порядку. Вот эти божьи коровки. И не знаю, есть что-то еще или нет. Наверное, из не по порядка больше нет ничего.
Ну, в общем, столько я с марта раскрасила. Но я считаю, что это нормально. При том, что у меня раскрасок много. Сейчас иду по порядку. Соответственно, будет вот эта иллюстрация. Ну и раз у меня карандаши новенькие появились, буду красить именно этими. Оксан, спасибо за подарок. Кто с Оксаной не знаком, ссылка в конечной заставке. Ой, как, знаете, создает новогоднее настроение. Это, конечно, мыло, потому что настолько, ну, аромат приятный, просто вообще. Так, ну что, раскрашу листочки. Начну, наверное, с зеленых. Возьму вот этот карандашик. Надеюсь, все вам видно. Ну да, шумят, конечно. Ну а что делать? С другой стороны, ремонт-то надо делать. Хотя у нас, по-моему, вот состояние ремонта идет, вот я даже вспоминаю и тот декабрь, и вот у нас все это непрекращающееся. Ну, тут еще и такая слышимость. Не факт, что это в одной квартире делают. То есть, может быть, еще кто-то делает. И в соседнем подъезде делают. Тоже на таком же этаже, поэтому все через стенку. Все слышно. Поэтому вот. Как-то так. Ну, опять же, когда еще делать? Ну, скажем, если бы я бы постоянно была, например, да, в студии, то, может быть, я бы этого и не слышала бы. Так, сейчас надо что-то с ракурсом сделать. Мне не нравится. Я боюсь, что вам не очень хорошо видно. Поэтому сейчас надо еще какой-нибудь цвет добавить. Например, посветлее. Ну вот так, я думаю, ракурс чуть-чуть получше. Я вроде бы даже вот позавчера, когда весь день лежала, правда, встала я утром все равно как-то с трудом. Вчера легла нормально, но заснула не совсем рано. Но сегодня хорошо встала, то есть, видимо, все-таки я отдохнула. Я на ночь фильм посмотрела, ну, то есть переключилась немножко. Это, конечно же, необходимо делать. И сегодня я уже довольно-таки продуктивна. Сейчас главное добраться в магазин сходить. Это, конечно, очень лениво, потому что хоть я и полюбила зиму, но столько приходится время на одежку тратить, что, конечно, еще приходишь. Надо, естественно, не забыть, что наступить нужно в коридоре ровно в этот самый, в поддон, чтобы потом ничего не вытирать. А я еще последнее время, бывает, сил нет. Придешь, сядешь в коридоре и сидишь. Ну, и я обычно там нога на ногу как раз только дома сижу и тоже могу вот так раз и зависнуть смартфоном прям в уличной одежде. И нога на ногу, и бывает все-таки что-то на пол с обуви капает. Потом начинаешь все это убирать. Немножко фотографий повыкладывала в Инстаграм. Так, что-то я с этим листиком подзависла.
И если я так буду такими темпами красить, то я и к следующему декабрю не закончу. Да, вот бумага ее повело, и что-то она не пришла в чувство. К сожалению. Просто тут такие замечательные иллюстрации. Хочется каждую раскрасить. И уж явно не абы как. Потом схожу в магазин, когда сниму видео. Меня что-то, знаете, мне одно время тут хотелось сладкого, вот. Но это я понимаю прекрасно, что нехватка витаминов, поэтому я их начала пить, и сладкое мне уже не хочется. Ну, по крайней мере, все уже сходит на нет, возвращается в нормальное русло, потому что я, ну, никогда не была сладкоежкой. То есть, да, могу иногда побаловаться, но вот все всегда под контролем. А иногда, да, вот как только возникает нехватка там магния, В6, В12, В1, вот этого всего, то, конечно, начинается, что хочется сладкое, и ты иной раз не можешь остановиться, и хорошо, если под руку в магазине попадется настоящий шоколад, хотя бы вот там Линд, тот же самый, который там 90%, тогда все это не приобретает размера безобразия, потому что хороший шоколад, его достаточно маленький кусочек положить в рот, и он будет таять, и в итоге, ну, как бы, больше одной или двух порций небольших не съешь. А если не оказывается, покупаешь обычный. А обычный шоколад — это сахар. Ой, у меня руки, простите, морковь не отмылась. Я делала себе салатик. Вот. И, соответственно, такой шоколад, почему он еще и не полезен, его, ну, как бы съел кусочек, хочется еще. Ну, мое счастье, что на мне это как бы никак в плане там фигуры тьфу-тьфу-тьфу не отражается с моими нагрузками. Но вот все равно мне эта тема не нравится. Прям. Я сейчас, наконец-то появились B1, B12 в продаже, их около года не было. Ну, точнее, полгода не было 100%, а там, может, и больше. Может быть, и год. Но мне потребовалось в апреле, и я уже не смогла найти, и многие искали. И вот сейчас посмотрела, есть. Пью вот эти ампулы, и нормально, уже прям чувствую, что гораздо лучше. Но меня потянуло на творог. Может быть, кальция не хватает. Такое тоже возможно, потому что когда у меня вот эта там анемия возникла, и я не смогла пропить нужные там витамины, тому подобное, ну, как бы вообще организм стал бунтовать. Иногда там отеки появлялись, и пусть и крайне редко, то есть от силы там раз в месяц приходилось пить что-то типа фуросемида, одну таблеточку. Это не вредно, безусловно. Это вредно, когда люди там постоянно это все пьют. Но, тем не менее, видимо, и, может быть, нехватка кальция. Мне так кажется. Ну, поэтому пойду сейчас себе куплю творог.
В ближайшей пятерочке его точно не будет, даже можно туда не соваться. Это просто конченый магазин. Пойду в пятерочку напротив. Там обычно всегда творог бывает, потому что я покупаю сейчас творог только красная цена. Вот, конечно, кто-то может сказать, что это дешевка, не может быть, может, там хороший, например, да. Но я пробовала разный творог и могу сказать, что это вот на мой вкус самый-самый лучший. У меня прям вот есть желание это самое. Причем мне почему-то еще и сметаны хочется. Я уже себе 3-й или 4-й раз покупаю за неделю сметану для того, чтобы сделать тортик, промазать, потому что по рецепту его надо промазывать вареньем, но мне не очень это улыбается. Ну как, я один, может быть, слой промажу тоненько, а в основном я бы хотела сметаной промазать. И, в общем, и время нет на выпечку, но я сегодня этим займусь. Мне еще нужно сегодня будет обязательно имбирное печенье сделать и, возможно, имбирные пряники. Но это, конечно, большие планы, а там как пойдет, потому что я именно вот хочу к Новому году такую вкусняшку сделать. К тому же надо же учениц, я обещала угостить. Поэтому нужно уже с этим поспешить. Если я сегодня сделаю, то хотя бы, допустим, одну ученицу завтра угощу, плюс воскресенье. До этого времени хоть чуть-чуть полежат. Но желательно, чтобы не меньше 3 дней имбирное печенье, насколько я знаю, должно вылежаться. Вот. Поэтому сегодня уже этим заняться надо. А вообще все надо. И по уборке, не знаю уже за что взяться. Не, ну если я вот такую бодрость сохраню, то в принципе все успею. Ты чего раскраска классная, а? Вообще. Я ее прям вот... Я настолько ее хотела купить. Вот она мне не надоела. Мне даже кажется, что, ну, вот если бы у меня была одна раскраска такая, да, и больше никаких не было, я бы, наверное, спокойно красила. Ну, и при этом такое же количество канцелярии, как сейчас. Я не знаю, как было бы, попадя она мне в самом начале раскрашивательного пути, да, не знаю. Ну, я тогда просто фломастерами любила красить. Фломастерами и гелевыми ручками. Я думаю, что через это все проходят. Особенно, кто давно уже раскрашивает, то, наверное, точно через это проходили. Все-таки часто, кто начинает красить, смотрят наши видео и уже так это, знаете, более избирательно в покупках. А мы тогда гребли, что могли. Все подряд чаще всего. Здесь, конечно, не очень удобно раскрашивать. Ну ладно, сейчас постараюсь. Микрофон, я заметила, встроенный тоже хорошо работает, как оказалось, поэтому я сейчас снимаю с внешним микрофоном своим, который новый купила, тоже 3-й по счету. А вообще сейчас даже стала снимать лайф-влоги без микрофона иной раз. Очень хорошо. Так, где у меня еще-то этот? Ладно, я к вам вернусь чуть позже. Дело продвигается, причем так это очень бодро продвигается. Вот что значит в восторге от раскраски.
И как видите, вот бывает так, что именно восторг вызывает какая-то самая простая, а что-то более дорогое может, например, лежать, и там в ней не раскрашиваешь. Я предполагаю, что здесь все буду полностью раскрашивать карандашами. Кстати, вот этот карандаш из всего набора впервые поточила, хотя, ну, просто потому что тут предполагаются такие мелкие детали, а так бы я еще бы не стала точить. Вот, все остальные пока так и не затачивала. Вот. Ну и как бы видите, не сильно видна разница. Карандаши очень мягкие, при этом они экономичные. Ну и поточились хорошо. Но, правда, обычно, когда я точу в механической точилке, там, если 2 оборота, ну, если он не в хлам сточился, да, то там 2 оборота вот так вот, 4 оборота совсем тонкий кончик. Тут, наверное, нужно еще было бы сделать 2. Но мне этого вполне достаточно, я не стала. Вот. Интересно так ложится на бумагу. Немножко как вот лиры Рембрандт акварельные, например. Вот. Я здесь даже, наверное, мэджики не буду использовать. Просто воспользуюсь несколькими карандашами и все. Короче, просто классно. Вот. Пораскрашивала. Но я считаю, что для этой иллюстрации вполне нормально. Ну а это видео я буду завершать. Если оно понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, заходите в инстаграм 3 семерки рыжие 3 восьмерки. Благодарю вас за просмотр. Желаю здоровья, настроения, вдохновения, уютных раскрашивательных вечеров. До скорой встречи. Всем пока-пока.